Всем привет, с вами Даша, и сегодня я буду строить деревянный танк, и это танк Т-72А от фирмы Baomi. И этот набор для детей старше 14 лет, но я не уверена в этом, потому что у нас все дети начинают с деревянных танков и немного раньше, а затем уже и строят и настоящие. Ну, промежуточный вариант – это пластиковые танки. А этот набор сделан в России, как и я. Давайте строить. Итак, передо мной набор для сборки. Это конструктор из дерева, сборная модель танка Т-72А от фирмы Baomi в 35 масштабе. И производитель обещает нам 4 часа сборки. Эта модель имеет не самую высокую сложность, и при этом в наборе уже есть клей. Это обычный клей ПВА, которым и клеят деревянные модели. А на обратной стороне просто QR-код и надпись «Сделано в России», что очень приятно. А конкретно в городе Кострома. Открываем. Не знаю, почему здесь стоит плашка в 14+. Мне кажется, дети и 5-летнего возраста тоже вполне справятся с такой моделью. Внутри это такая бумажка, рекламка. И также у фирмы Baomi есть и другие военные машины, сделанные из дерева. Например, танк Т-34-85 или же БТР-70. Ну и также танк Армата, который я делала ровно год назад. Так он выглядит в сборном виде. Открываем дальше. А здесь обещанный клей White Glue или же просто клей ПВА. Также инструкция и маленький кусочек наждачной бумаги. В инструкции у нас все очень просто и понятно, как нам собрать, например, держатель для клея. И мы начинаем сборку, я так понимаю, с внутренней части каркаса нашей ванны танка. Как видите, детали мы берем по порядку. 1, 2, 3, 4, 5. Эти детали находятся на вот таких деревянных рамочках. Тоже вскроем. А купить такие модели проще всего в интернет-магазине «Модельная лавка». Там регулярно пополняется ассортимент фирмы Baomi. Если вы захотите перейти в более взрослый моделизм, то на «Модельной лавке» просто поражающее воображение выбор модели от фирмы «Звезда» или АВД. А применяя этот промокод при своей первой покупке у вас будет скидка в 500 рублей. Ссылочка на магазин и промокод есть в описании к видео и в закрепленном комментарии. Еще раз открываем инструкцию и начинаем. Деталь номер 1. Мы также... Не всегда детали удобно вытаскивать пальцем, поэтому в наборе есть инструмент. Он так и называется. Это такая большая планочка, которую легко выдавить. Ну, палочку для смешивания клея, я думаю, мы не будем собирать. И, наверное, подставочку тоже. Что возвращаю назад. Очень удобно, что в этом наборе все детали идут по порядку, по инструкции. То есть бывает, конечно, что некоторые номера немножко прыгают, но в большинстве своем детали идут по порядку на рамочке. Итак, достаем первую деталь с помощью инструмента. Так, очень надо быть аккуратным в этом плане, потому что такие маленькие изгибы. Вот видите, как у меня получилось, немножко треснуло. Но я при помощи клея сейчас восстановлю эту деталь. Клей запечатан. При помощи бокорезов я его сейчас открою. Вот. И починю повредившуюся деталь. Клей ПВА оказался очень прочным. Я даже не думала, что он имеет действительно такую хорошую клеющую способность, особенно на дереве. Наверное, это специфика таких пористых материалов, как дерево или же бумага, с которыми работает этот клей. А больше обо мне вне моделизма вы можете найти на моей страничке на Бусти. Там каждый день выходит что-то новенькое. Или мои мысли, или же, конечно же, фоточки. Оформляя подписку на Бусти, вы получите не только эксклюзивный контент, а также вы поддержите мое творчество. Все ссылочки будут в описании. Итак, первые 3 шага я сделала. Я решила это не снимать, потому что, мне кажется, это не так зрелищно, как следующий шаг. И в итоге 3-го шага у меня получилась вот такая вот подвижная платформа. Я так понимаю, это основа для будущей поворотной башни. И переходим к 4-му шагу. И тут
нам нужны опять детали по порядку. 9, 10 и 11. 9 деталь. На рамочке тут все указано. Ну, я думаю, можно пальцами достать. Так, сразу выпала 10-я. Она нам тоже нужна. И 11-я. И, соответственно, приступаем к сборке. Ориентируем детали так же, как на схеме. Это намного удобнее. Видите, вот такое длинное прямоугольное отверстие в передней части. Рисунком вниз это днище будущего танка. Как видите, здесь даже выгравированы лючки и какие-то технологические, ну, лючки, наверное, так и есть. Так, и наши боковые панели также ориентируем как по схеме. То есть эта деталь, вот эта 10-я, с нарисованными шестернями вперед. И нам нужно попасть вот этими выпирающими элементами внутрь нужной нам детали. В принципе, я думаю, тут даже клей не нужен, потому что детали с довольно большим натягом соединяются очень плотно. И нужно приложить довольно много усилий, чтобы соединить эти детали. И тоже усилия надо прикладывать аккуратно, чтобы не повредить вот эти маленькие детальки. Итак, первый борт я установила. Перехожу ко второму борту. И не так легко детали входят. Что на самом деле в какой-то степени хорошо, в какой-то степени не очень. Так. Вот. Да, тут точно клей не нужен. Но в жизни не выпадет отсюда. Так. Готово. И внутрь я вставляю шаг номер 3. Надо также, как на инструкции, поставить, чтобы он уперся. Ага. В боковые части. Так. И при этом встал вот в эти прорези. Так, в прорезь я попала. Во вторую тоже. И теперь в боковые прорези. Опа! И чуть-чуть. Довольно страшно. Боюсь, что что-нибудь треснет. Сил надо прикладывать довольно много. Так, все. Детали намертво соединены между собой. И в пятом шаге мы можем убедиться, что мы собрали так же, как и предполагает инструкция. Давайте по порядку устанавливать на вот эти выпирающие элементы и вот эти отверстия соединить между собой. Так, готово. Отфилем берем заусенцы. Ну, кстати, особенность наборов из дерева – это то, что с ними очень приятно работать, потому что в процессе работы выделяется такой приятный деревянный запах. Так, эта деталь не так крепко держится, как борта, и поэтому я все-таки воспользуюсь клеем. Промажу соприкасающиеся поверхности. Соединяем еще раз. И уже через минуту этот клей надежно зафиксирует деталь на своем месте. Я перехожу к 9-му шагу. Здесь есть предупреждение, что детали рамы скрыты. Так что давайте аккуратно, и необходимо их склеивать детали. Посмотрим, что если они будут очень плотно вставать, можно и, наверное, и не склеивать. Так, вот этими двумя штырьками попадаем вот в эти отверстия. И, соответственно,
в прорезь внутренней каркасной детали. Да, я думаю, очень плотно будет входить сейчас. Что, да, мы обойдемся без клея. Даже пальцами не могу вогнать до конца. Будем в следующем шаге ставить верхнюю часть корпуса. И для этого я ее достану. Это деталь номер 25. И также деталь номер 26. Стремно. Вылезла. И также нам понадобятся небольшие крючочки. Детали номер 27. Всего 2. Нам тут даны 4 детали. И это, видимо, для того, чтобы, если вдруг деталь плохо выйдет, у нас были запасные. Надеюсь, для этого. И деталь номер 28. Вот клиновидный. Это отличительная черта танков Т-72. Детали я подготовила, и теперь приступаем к сборке. Берем наше основание и ставим. Примеряем. Так, детали очень хорошо встают на внутреннюю раму. Опять будет натяг, но это и хорошо. Нам не понадобится клей. Так, в принципе, все идеально сходится. Надо только есть больше каши. Так, все встало, все щелкнуло. Идеально, и клей нам не нужен. Так, переходим к установке переднего бронелиста. Примеряем. А здесь нам понадобится клей. Так, крюки на месте и приклеиваем. На примерке оказалось, что деталь свободно лежит. Так. Супер. Излишки клея убираем. Так, и теперь тут надо обратить внимание на сноску, что вот эту клиновидную деталь необходимо приклеить с таким вот выступом, как это сделано у настоящего танка. Для этого я смажу отверстие и теперь, придерживая на расстоянии 1,5 миллиметра, приклеиваем. Ждем буквально секунд 10, наверное, ему достаточно. Перехожу к установке задней части корпуса. И тут необходимо перевернуть наш танк и установить верхнюю часть, в данном случае у меня в нижнюю, ну, по факту верхнюю, на корпус. Так, видите, все довольно, опа, с натягом, и даже клей не нужен. Так, идем к следующему шагу. А следующий шаг – это сборка ходовой части вместе с бортом, насколько я понимаю. И нам потребуются детали с 39, 38 по 43. Находим их на рамочках. Так, 39 я нашла. Аккуратно выдавливаем. Так, лишняя часть пока в сторонку. С другими деталями. Аккуратно с гусеницей. Видите, как интересно сделана гусеница. Не траком, а такой полноценной пластинкой. 40 деталька. И она уже идет с катками. Да, такие тонкие вещи надо аккуратненько. Потому что фанера может расслоиться. Так, детали я достала. И теперь надо их соединить. И для этого нам нужно, видите, их друг с дружкой все поставить. И необходимо вот такой соединительный элемент под номером 38. Мы один конец вставляем в планочку под номером 39. Так, и теперь аккуратно на нее нанизываем все остальное. Так. Так, убеждаемся, что все получается так, как нам надо. Видите, прям настоящая ходовая часть. Собрались и катки, и гусеницы. И теперь между слоями я добавлю клей в верхней части.
А следующий шаг мы будем собирать надгусеничную полку, ну и различные ящики, которые здесь сымитированы. И начнем мы с детали номер 44 по 49. Так, 44 первая. Достаем. Ориентируем так же, как на картинке. И упираем вот в этот штырек. Следующая деталь номер 45. Видите, как все тут легко, просто и логично. Также смазываем поверхность. Клей довольно густой. И завершающий этап гусеницы – это установка вот этого защитного экрана. Так. Если вы не знаете, правильно ли вы сориентировали, есть следующий шаг, 27, который показывает, как должно быть. Что очень удобно. Смазываем поверхность клеем. И равняем, чтобы все было четко и параллельно друг другу. И, собственно, боковая часть готова. И вторая собирается аналогично. И теперь собираем все это воедино. И здесь очень четко все показано, что вот эти штырьки должны попасть вот в эти отверстия. Давайте смажем эти отверстия клеем. Также помимо этих отверстий, я думаю, нам надо смазать вот эти элементы подвески. И соединяем. Оп, оп, оп. Ну вот, наш корпус готов. Следующим шагом, я так понимаю, будем собирать башню. Я собираю башню, и она собирается тут как пирожок. Основа, на которую я постепенно начала приклеивать боковые части. Просто вот таким образом. Оп. И собирается рельеф. Интересно, что сделано тут механизм, который позволяет орудию подниматься и опускаться. И теперь в конце сборки башни я установлю пулеметную турель на свое место. И теперь без клея я поставлю на нашу поворотную платформу башню. Тут надо сопоставить штырьки с отверстиями внизу башни. И вот такой танк у меня получился. И в принципе очень похож на свой прототип. Так надо дождаться, когда высохнет клей. На этом сборка закончена. И вот такой танк у меня получился. Конечно, он в 35-м масштабе довольно маленький, на мой взгляд, по сравнению, например, с леопардами. И в целом набором я очень довольна. Инструкция оказалась очень простой и понятной, намного проще, чем инструкция, например, от той же звезды. И я всем рекомендую попробовать такие наборы. До новых встреч. Пока-пока.